Всем привет, дорогие друзья автомобилисты. Интересный вопрос от подписчика канала в рубрике «Ответы на вопросы подписчиков». Итак, Александр. Здравствуйте, Алексей. У меня вопрос по подвеске автомобиля. Уже какой год мучаюсь с глухим стуком в правой стороне авто. Менял стойки стабилизатора, менял верхние опоры амортизатора, и все равно стук присутствует. Кому только не обращался. Все говорят, что все в порядке. Рулевые наконечники, и шаровые, и рейка. Ну, в общем, ничего не выявили. Особенно это проявляется на небольших скоростях и мелких неровностях. Частый стук. Помогите, пожалуйста, разобраться, что может быть. Авто Chevrolet Lanos. Ух, Chevrolet Lanos, друзья мои, ну как я могу вам разобраться, что там может стучать? Может, там кто-нибудь отвертку забыл или не прикрутили какую-то деталь? Друзья мои, ну так, навскидку сделать диагностику автомобиля очень сложно. Если вы говорите, что все в порядке, а стук остается, значит не все в порядке. А раз стук присутствует, значит это не все в порядке, тем более. Понимаете, какая ситуация? Многие автосервисы привыкли просто крутить гайки и не хотят разбираться, не хотят именно вникать в тонкости. А есть автосервисы, которые действительно занимаются более тонко, с тонким подходом. Если вы сделаете диагностику на некоторых станциях, поверьте мне, что половина из них покажет, что одно негодное, а другие скажут, что все в порядке, и покажут у вас, что другое вышло из строя. То есть пересекутся они там, ну, процентов на 30, а остальное будет расхождение. Я специально делал такой эксперимент, заезжал на одну станцию, потом на другую, потом на третью. И в результате получил вот такой вот эффект. То есть одни забраковали, другие сказали, да ничего, все нормально, третьи сказали, что вообще, так скажем так, не заметили. Ну, в общем, нюансов очень много. Вот такая вот ситуация. Если у вас стук остался, я рекомендую вам, прежде всего, конечно же, заехать еще на какую-то станцию технического обслуживания, поговорить непосредственно с мастером или кто там занимается непосредственно механик на этой станции, более конкретно объяснить всю ситуацию. Ну и, друзья мои, никто не исключает человеческого фактора, то есть пока вы сами не начнете разбираться в сути вопроса. И обычно такие стуки происходят именно по причине выхода из строя какого-то узла стабилизатора поперечной устойчивости. Да, при неровностях стабилизаторы стучат. Может внешне не показать никаким образом, что там какие-то изменения, и даже проверка косточек стабилизатора не показывает, что они вышли из строя, но под нагрузкой они начинают стучать. Я бы рекомендовал бы с правой стороны проверить непосредственно косточку стабилизатора, то есть линк, или как там другие называли, тяжка стабилизатора. Надеюсь, я ответил достаточно понятно на этот вопрос. Будьте здоровы, задавайте вопросы в комментариях. Всем пока!